Он на дне. На дне. Тут 2,7. 2,6. 2,7 метра под нами. А мы прям по деревьям. Это бывший остров. Под нами деревья. Ну, кустарник, скажем так. Вот сейчас я вам покажу. Друзья мои, это бывший остров. Очень хорошая, а? Смотри, блин, одна поклевка. Да, я справлюсь. Я привык вообще одни лодки, поэтому мне это не критично. Вот такая мелочь жопная. Далеко не швыряю, он здесь вот прям. Вот так кидай, но недалеко. Блин, вообще просто долбит на него. А? Ну, наджик не всегда засекается, блин, в этом вся и хрень. Вот так, только не очень далеко. Тут раз запузырил очень сильно. Ну да, типа такого. Сейчас признаемся. Но здесь он есть. У меня уже 4 потычки. Вы туда или сюда? Сюда. Все, все.
он офигенно, блин. 48, есть 50, 50 даже. Так, сразу к себе положи, эти две дам. Ну хоть так. Под... Ах ты, блин. А, сидел уже. Шекер здоровый. Да, клевать перестает, надо место менять. Да, порезы. У меня шейкеры вон, я их три вытянул, все порезы. Шейкером бомбит. Хорошие порезы, бля. А-а-а, бля, не туда. Правее. Знаешь, проглотил полностью. Упирается, щук шли опять. Упирается безумно. Герман куда? Это прилично будет. Да, это что-то такое поинтереснее. Может, щука. Очень сильно упирается. Щук, наверное. Ну вот мой узелок. Продеваем. Я на всякий случай еще раз продеваю. Делаем петельку. И обматываем. Потом в ту петельку просунем. Обматываем раз 6. Это старый узел, не помню как называется. Я им вяжу практически все. И слюняем. Не, камень. Да, вон там он стоит. Где? Там. Вот как вода вот так идет. Я справлюсь, мне спиннинг головное, чтобы ты... Блин! Ну... Значит, судьба такая. Не-не, я спрыгну. Единственное, как сейчас я, может, залезку за это. Сюда, ближе, ближе, ближе к берегу. Вот, к берегу. Я тебе говорю, вот здесь какая-то
он стоит перед мысом. Вот я кинул же. Ты видел как? Ну, я имею в виду мысом к нам, ближе к нам. Поэтому игру сейчас покидаем. У меня предложение ближе к берегу, кстати, будет выбрасывать нормально. Сюда ближе, за мысом я имею в виду. Откуда? 50 грамм. Тульская джиголовочка. Резина Герман. И вот такой маленький судачок. Крупнее, редкость.